Любимый мой город, Череповец, я знаю твое происхождение, когда в этом году наступило твое рождение. В село Федосево приехала Екатерина и ступила на земли твои, и смело царица решила, увидев череповцы, назвать этот город прелестный, назвать этот город чудесный. Череповец, люблю я здесь улицы старые, красивый Советский проспект, старые здания и памятники, и Победы длинный проспект. Соборная площадь видна далеко, гуляем мы там с семьей. Зеленые парки, желтой листвой, и все это дом родной. Душой я привязана к тебе навек, мой город родной Череповец.